Под стук колес. Срок службы дружбы. Бывает такое общение. Приходит гость, задает вопрос и сам на него отвечает. Слова вставить не дает. Это уже не диалог, а монолог. Раньше я, наверное, добрее была, снисходительнее, что ли. Думала, может, человеку выговориться надо. А теперь, полагаю, нам всем выговариваться надо. Иначе зачем общаться? Вести диалог в одностороннем порядке, вернее сказать, монолог, хамство или слабоумие. Причину второго разбирать не берусь, так как не пишу научных статей. А с хамством и так понятно. Когда человеку нужно все время только выговариваться, я бы посоветовала ходить к психологу. А если финансы не позволяют, писать дневники. Если я буду вести себя подобным образом, пусть меня остановит визави, не обижусь. Контакты с приятелями, заметьте, не с друзьями, просты, поверхностны и необязательны. Если они к тому же утомительны, от них легко отказаться. С дружбой, особенно многолетней, когда некровный тебе человек больше, чем родственник, по крайней мере, ты так себе представляешь, общение многосложное. От друга не отмахнешься так, как от приятеля. Старый друг приходит за поглаживанием душевных ран, за одобрением и поддержкой, а вовсе не за санацией жизненных гнойников, не за реальной помощью. Исполнением роли сладкой жвачки утомляешься, опустошаешься и однажды понимаешь, срок службы дружбы вышел. Да и увы, увы и ах. Невозможно тяжело расставаться с иллюзиями. Нет ничего вечного под луной, разве что в виде исключения. И она, дорогая, родная, несокрушимая, изнашивается, как одежда. Рвется, старится, становится мала. Ты к ней привык, она дорога, как память о хорошем. Спасибо, что была со мной и в горе, и в радости. Еще долго, долго лежать ей на полке шкафа. Рука не поднимается выбросить. Мыслишка вроде «а вдруг пригодится?» в помощь руке и во вред переполненному шкафу. И я задумчиво смотрю в окно купейного вагона. Поезд мчит меня в далекий Тобольск. Я направляюсь в гости к новообретенной знакомой с туристическими намерениями. А что еще делать свободному пенсионеру в период эпидемии коронавируса? Из динамика над окном слышится песня про женскую дружбу, которой крепче не бывает. Моя соседка по купе едет из Нижнего Новгорода еще дальше. Уловив в моих глазах печаль, соседка спрашивает: «А вы верите в женскую дружбу?» «Пожалуй, да», — помолчав, отвечаю я, и она начинает рассказ. Мы встречаемся в далеком детстве, тянемся друг к дружке. У нас так много общего. Мы почти нищие, оборванные и неприкаянные. У нее есть крыша над головой, оставшаяся от мамы. У меня нет крыши, есть мама. И общее на двоих одиночество. Похожесть связывает. Встречаемся через много-много лет. У нас семьи, мужья и дети. Но она на коне, карьера, деньги. Я нет. Я ей не интересна. Она смотрит на меня свысока, и мы расстаемся. У меня в сердце застревает горькая заноза. Проходит несколько лет,
пожалуй, 10. И нас опять сводит жизнь. Ее конь ускакал в неведомые дали. У меня коней лихая тройка. Я кидаюсь помогать ей, и мой бескорыстный порыв выталкивает занозу из сердечной раны, как поток гноя из назревшей болячки. Но вот и моя тройка умчалась в необозримые, нечаянные дали. Я в тяжелой душевной депрессии. Мы опять на равных. Наша дружба достигает своего апогея, вершины Эвереста. Порой мне кажется, так было всегда, и мы не подруги, родные сестры. Я слушаю, затаив дыхание, не имея ни малейшего желания прервать. Она продолжает. Жизнь идет, я понемногу карабкаюсь, встаю на ноги, расправляю плечи, поднимаю голову. И потихоньку проходит 15 долгих, трудных лет. И в моей конюшне уже не просто кони, орловские рысаки, а моя подруга все там же, все с тем же. Мое воскрешение из пепла не простилось. Оно разъединило. Я долго и упорно не желаю замечать свершившийся факт. Мне кажется, она считает мое воскрешение предательством. И все мои усилия за эти 15 лет, и моральные, и материальные, не в счет. Как больно об этом думать теперь. Виновна в том, что не скурвилась, не опустилась, не сдохла. Виновна в том, что благополучно, счастлива. Если бы она, так называемая подруга, узнала цену моему благополучию и душевной стабильности, не страдала бы годами от зависти. Но нет, не узнает. Думаю, причина банальна. Устройство мозга таково, изъян интеллекта, отсутствие возможности анализировать и синтезировать информацию, получаемую из внешней среды. Отсутствие желания ее глубокого прочтения. Восприятие мира поверхностное, избирательное, исключительно оправдывающее собственную глупость, несостоятельность. Когда я очарована человеком, не могу смотреть на него объективно. Я вижу только хорошее. Я им любуюсь и восторгаюсь. А если уж погладить словом, с потрохами растворяюсь в обожаемом субъекте. Я до пенсии осталась маленькой недолюбленной девочкой. Потому-то так легко мною манипулировать. И все же приходит время, пазлы встают на места. Выясняется, меня любили с дальним прицелом, а я не оправдала надежд. Я посмела быть умнее и сильнее, не отдала последнюю рубаху и не пошла по снегу босиком ради дружбы. Не стала ради дружбы такой же юркой белкой, ограниченной колесом. Вот она, в мыле и на том же месте. Я уже далеко, далеко и в мыслях, и в делах. Только заноза как будто вернулась и болит. Жаль не белку, жаль себя. Сколько времени потрачено впустую на вытаскивание белки из злополучного круга. Да, такова часть платы за возможность, хоть и с горечью, говорить и понимать сказанное. Попутчица замолкает. Ее задумчивый взор обращен к мелькающим за окном вечерним пейзажам. Молчу и я, глядя в окно. Ее откровенный рассказ зацепил. Есть что вспомнить, над чем подумать. СВ «Вагон». Август 2019. Едем домой.
Путешествие замечательное. Дания, Швеция, Финляндия, Норвегия. Только горько от того, что у нас в России многое безнадежно плохо. Пересекли границу, и ощущение, будто с нас сняли дорогие норковые шубы, благоухающие французским парфюмом, и кинули вместо них старые грязные телогрейки с замасленными воротниками, оторванными пуговицами, воняющие солярой. Как переходили границу? Обратно так. Вначале нас встретили чумовые туалеты. Одна кабинка девочки, одна кабинка мальчики. Пункт пропуска, автобусы прибывают по 60 человек и более. Мыло в пластиковых бутылках из-под минералки. Незатейливо. Сушилки для рук прошлого века, времен совка, полудохлые. Спасибо, пограничники улыбались. Скорее, ухмылялись. Что, мол, вернулись путешественнички. Добро пожаловать домой. На вход и выход из пункта одна узкая дверь с неподъемным доводчиком. От нашей группы, выходящей из зоны пограничного контроля, осталось человека 3. Навстречу нам повалила лавина отъезжающих за рубеж. И такие борзые, напористые, будто за ними ФСБ гналась. Пришлось возмутиться, не то бы смяли. В общем, здорово, соотечественники, привет, Россия. Дальше веселее. Поставили чемоданы в багажный отсек автобуса, сели на свои места, выдохнули. Еще 3 часа, и мы в Питере. Не тут-то было. Прибежала сопровождающая группы, порадовала. Всем на выход с вещами. Наши водители забегали вокруг автобуса под руководством то ли пограничника, то ли таможенника. Форма у них теперь не пойми какая, все как почтальоны от Юдашкина. Бегали, круги нарезали, открывали, показывали. В итоге выбегали волю, свободу то бишь. Не исключаю, хмурясь, почтальоны выжимали мзду. Не выжали, отпустили. Скомандовали нам грузиться вновь, что мы с удовольствием и сделали. Пора домой. В гостях хорошо, а дома... Дом. Хоть и не знаешь, какими еще оброками хозяева нас обложат, какие повинности вменят. Тревога и печаль.